Всем привет, ребятушки. Помните, не знаю, несколько недель назад я вам показывал такой вот прибамбас. Bluetooth адаптер, да? Он же зарядное устройство, он же умеет воспроизводить файлы с флешки или с microSD карты. Соответственно, по Bluetooth ловит сигнал, скажем, со смартфона и передает его, вот скажем, выход, да, на наушники, да, там, на колонки, линейный выход. К слову сказать, он еще и как приемник может работать, то есть какое-то аудиоустройство вы подсоединяете в во вход аудио, и он по Bluetooth передает сигнал, ну, не знаю, на Bluetooth наушники, допустим, да, то есть и жнец, и кузнец заряжает, играет. То, чего я вам не рассказал, нюанс, если вы проигрываете музыку с флешки, ну, скажем, в формате MP3 там, или FLAC, PSM не сжатый или еще в каких-то других форматах, есть ограничения, о которых я не говорил. Музыка должна быть кодирована с частотой 44 или 48 кГц и только 16 бит. То есть я проверял FLAC 44 кГц, но 24 бита кодировка, все. То есть вот битность имеет значение, он такие файлы просто не видит. 44, 48, 16 бит. Хавает все. Воспроизводит прекрасно. К нему пультик еще имеется, естественно, дистанционный. Так вот, к чему я? Сегодня мне захотелось присобачить его к домашнему кинотеатру. Вон у меня стоит ресивер Пионер. Естественно, он не имеет никакого Bluetooth. Ну, то есть, я на нем смотрю, вот здесь, видите, да, экран проектора, киношки, сериальчики. Ну, мне захотелось проверить, а что будет, если, значит, со смартфона, ну, поняли, по Bluetooth, эту штуку соединить. На смартфоне я, значит, переключаю треки, а она отдает звук в ресивер. Ну, давайте сейчас и проверим. Сразу скажу, получилось прикольно. И да, что я заметил. Разница, если я соединяю через вот этот разъем аудио-аут, да, с ресивером, или я соединяю через вот это вот, чуть-чуть разница в громкости. Как мне показалось, вот здесь вот линейный, ну, назовем его линейный выход, да, немножко тише, а также по частотке ничего не меняется при этом. Просто чуть тише. Я думаю, скорее всего, как-то, не знаю, другое сопротивление. Неважно. Приступаем. Сейчас я подсоединю и просто мы послушаем. Надеюсь, микрофон этой камеры как-то сможет вам передать, да, то, что звучит хорошо. Ну и для сравнения я эту штуку соединю потом с компьютером, со звуковой картой компьютера напрямую. И как бы вы услышите сигнал, который отсюда выходит, ну, понимаете, да? Смартфон, Bluetooth, отсюда выход, оцифровывается на компьютер, чтобы уже точно понять, с каким качеством вот эта штука выдает звук. Так, Bluetooth я включил, соединено, вот она называется K16, активно, профиль A2DP, включено, все есть. Теперь Яндекс Музычка. Да, кстати, вот что хотел показать, это его пульт. В данный момент громкость на самом устройстве, ну то есть я закрутил до максимума, а потом раз, два, три в минус. Ну, я всегда стараюсь на любом устройстве, да, никогда максимум не выставлять, неважно, ЦАП это или эта штука, то есть максимум и раз, два, три назад. Как видим, здесь можно, что здесь можно? Переключать USB, Bluetooth, линейный вход, что-то там, какие-то циферки, ну, в общем, для управления им. А также включать и выключать. Да, он инфракрасный, поэтому прямой видимости. Вот там у меня розетки, он воткнут. Ну, работает. Так, давайте, что у нас тут музычка? Послушаем, как звучит. Ты попроще слова найди и, пожалуйста, напиши, как идут за окном дожди, как сентябрь со стеклом дрожит. Напиши мне, что ночь темна, что устала ты слушать дождь. Мне этого
налево, чтоб девочки смело. Так, ну я думаю, было слышно хоть что-то, не знаю. Если я камеру, конечно, выставил не на том уровне, то будет либо много басов, либо мало басов, либо много высоких, либо мало. Ну, короче, камеру нужно ставить вверх-вниз. Вот, ну, реагирует так микрофон. Так, это мы послушали, да, просто как записывать микрофон камеры. Поверьте, на уши очень приятно. Да, между треками, когда в паузах, даже если я усилитель накручиваю почти на максимум, ни шипения, ни хрипов, никаких свистов, ничего, полная тишина. То есть Bluetooth идеально работает. То есть с него выходит полная тишина. Пошла музыка, только тогда зазвучала. Какая-то пауза в тишине. Тишина с колонок. Ничего не заводится, ничего не хрипит, короче, вот. Я чуть не забыл вам сказать, что мало того, что вот через Bluetooth сейчас все это дело оцифрую, я потом соединю смартфон напрямую через выход на наушники с компьютером. Вот что еще будем сравнивать, да? То есть, как идет по Bluetooth. Коробочка там у меня за компьютером воткнута. И, соответственно, как напрямую со смартфона через аудиокабель. Махну для сугрева и двину налево, чтоб девочки смело ласкали мне тело. Жена надоела, хочу без предела, бутылочка виски и здравствуйте киски. Перейду дорогу и груди, как увидел, так свело Муди, а размер-то их поди третий. Purchase your tracks today. Знаете, что хочу сказать вам? А вот через кабель даже тише уровень записи получается. Ну, то есть, через Bluetooth громче. Ну, то есть, напрямую, через проводочек, через кабелечек мне пришлось завысить, ну, чуть громче, да, чтобы был, грубо говоря, тот же самый уровень записи. Что вы услышали? Я не знаю, что вы услышали. Я еще пока не слушал. Ну, понятное дело, как мне кажется, что все-таки через кабель звук, ну, всегда будет лучше, да? Но и Bluetooth не подкачал. Вот прям мне понравилось, как вот это все звучит. Ну, смотрите, да, мой домашний кинотеатр, ресивер. Не знаю, зачем он мне нужно, но вот я проверил. А почему бы и нет? Ну, вот охота иногда послушать музыку на больших колонках. И неохота бегать, скажем, там, кассету менять или что-то там подсоединять. Да, могу с приставки, но это надо проектор запустить еще. А здесь смартфон просто сижу, перетыкаю, а музычка вот сюда ловится через Bluetooth, передается на ресивер, на усилитель. И звучит очень и очень даже хорошо. За такие-то деньги нужная вещь. Такие вот дела, ребятушки. Надеюсь, вам понравилось это сравнение. Всем пока, до новых встреч и увидимся еще.